Всем привет! Это Ярослава, и это канал для тех, кто изучает русский язык. И на этом канале мы с вами читаем разные интересные новости, чтобы вы могли лучше говорить на русском языке на интересные для вас темы. Сегодня я принесла вам одну новость, новость о событии, которая была много-много лет назад. И, если честно, мне очень сложно поверить, что когда-то у нас было такое событие. Итак, сегодня мы узнаем, во-первых, что это за странное здание. Может быть, если вы были в Москве, вы знаете, что это за здание, вы видели его. И мы посмотрим, мы узнаем, что это такое, где находится эта обсерватория и кто все эти люди. И, конечно, как обычно, в этом видео, когда мы читаем эту статью, вы сможете повторить очень много слов, которые вы уже знаете, и вы узнаете очень много других интересных слов. И чтобы не забыть все эти новые слова, чтобы повторить эти новые слова, не забудьте скачать бесплатный PDF-файл, в котором есть эти слова, и в котором есть словарик и небольшая практика. Ну что, дорогие друзья, я думаю, вы уже видите, о чем мы сегодня будем говорить. Я, к сожалению, не нашла эту новость на русском языке нормально, потому что, ну, во-первых, это событие было очень давно. А во-вторых, я подумала, почему нет? Почему мы не можем почитать английскую Википедию и русский перевод, правильно? Чтобы проверить, как хорошо ChatGPT может переводить тексты с английского на русский. Да, кстати, не забудьте подписаться на этот канал, если вы еще не подписались. И, во-вторых, если вам нравятся такие видео, то не забудьте поставить лайк и можете даже написать комментарий. Мне будет очень приятно. Я с удовольствием их читаю. Итак, а сейчас давайте начнем читать. Какая у нас сегодня новость в меню? В сентябре 1971 года, то есть сколько это лет назад? 53 года назад, правильно? Я правильно посчитала. 53 года назад в Бюраканской обсерватории в Советском Союзе. Бюраканская обсерватория находится в Армении. Да, Армения тогда была частью Советского Союза, и эта обсерватория находится там. И в этой обсерватории проходила, вы только послушайте, первая советско-американская конференция о коммуникации с внеземным интеллектом. В каком мире мы жили, представляете? Итак, у нас есть статья из Википедии на английском языке, и у нас есть перевод этой статьи, который сделал ChatGPT. И вы видите, что мы прочитаем эту статью сначала на русском. Если у нас будут вопросы, мы будем смотреть английский оригинал. Итак, первая советско-американская конференция по связи с внеземными цивилизациями состоялась с 5 по 11 сентября 1971 года в Бюраканской обсерватории СССР. Конференция была организована совместно. Вот здесь уже неправильно. Здесь уже должно быть совместно с. Мгм. Совместно с Национальной академией наук США при поддержке Национального научного фонда США и Академии наук СССР. Итак, я думаю, ближе к концу, нет, как это сказать, в середине второй половины XIX века, когда была
Это космическая гонка между Советским Союзом и Соединенными Штатами Америки. Я думаю, что эта тема поиска внеземных цивилизаций была очень актуальной, и людям казалось, что мы находимся очень-очень близко. Мы находимся на пороге того, чтобы найти какие-нибудь другие внеземные цивилизации. Я помню, что даже в моем детстве мы еще думали, есть ли жизнь на Марсе или нет жизни на Марсе, потому что Марс еще не был так сильно исследован. И да, и казалось, что ну вот уже совсем-совсем немного, и мы найдем инопланетян. И поэтому здесь была такая конференция, где обсуждали связи. Ой, я что-то увлеклась. Давайте начнем обсуждать грамматику. Ну, во-первых, я думаю, что здесь, в принципе, в этом абзаце, мы называем такую одну часть абзацем, я думаю, что все, в принципе, понятно. Да? Давайте посмотрим. Первая советско-американская конференция. Отлично. По связи. Связь — это, ну, во-первых, коммуникация, конечно. Если мы, например, с кем-то прощаемся, говорим кому-то: "Все, пока". Мы говорим по телефону, и мы говорим: "Все, пока". И можно сказать: "До связи". То есть до следующего раза, когда мы будем разговаривать. До связи. Все, пока. С внеземными цивилизациями. Ну, здесь, в принципе, понятно. У нас есть земная цивилизация, наша цивилизация, а все, что вне Земли, у нас внеземные цивилизации. Мы говорили уже в одном из других видео, ну, видео про пришельца, который жил в России. У нас было это слово инопланетянин. Не тянин. Это существо, может быть, ну, не человек, какое-то существо, которое живет на иной планете, на другой планете. Здесь аналогичная ситуация. Итак, состоялась в сентябре 1971 года. Отлично. Значит, конференция была организована совместно, значит, вместе, и в этом слове «совместно» есть префикс «со», который обозначает вместе. Ну, например, у книги есть два автора. Два человека написали книгу. И, значит, эти два человека соавторы. Мгм. Может быть, например, совладелец компании. У компании есть владелец, основатель, и может быть совладелец, сооснователь, который тоже является основателем. Еще у нас есть такое хорошее слово. Есть слово бутылка. Например, бутылка шампанского, бутылка вина, бутылка пива. И человек, с которым ты вместе пьешь эту бутылку, его можно назвать собутыльник. Но это уже такой. м, Ну, это значит, что вы пьете очень много. Вот это собутыльник. Итак, значит, здесь вместе, совместно было два соорганизатора. Национальная академия наук США и Академия наук СССР. Если что, вот это здание, его по-другому называют "золотые мозги". Да, да. Ну, вы видите, что эти, как это назвать, вот эти штуки сверху — это что? На что похоже вот это украшение, эта декорация? Похоже немного на мозги. И это здание — это президиум Академии наук, ну, сейчас России. Кстати, там на заднем фоне что же это такое? Я думаю, что это МГУ. Я думаю, что это Московский государственный университет. Надеюсь, что я права. Надеюсь, что это оно. Итак, кто был в организационном комитете? Кто организовывал?
Сейчас будет интересно, потому что, наверное, вы знаете вот эти все имена на английском или с другим произношением. Сейчас вы узнаете, как мы произносим их по-русски с моим русским акцентом. Итак, Карл Саган. Я, если честно, думала, что Карл Саган. Но прошу прощения. Карл Саган, Фрэнк Дрейк, Филипп Моррисон, Николай Кардашов, Виктор Амбарцумян, это такая уже армянская фамилия, я думаю, Иосиф Шкловский и Всеволод Троицкий. Мгм. Известные участники. Если честно, для меня эти люди не очень известные. Может быть, мне нужно читать больше научной точнее, просто научной литературы. Я думаю, что я слышала многие эти имена, но я уже не помню, кто эти люди. Но, может быть, вы знаете. Если вы знаете, то напишите, пожалуйста. Во-первых, Семен Брауда, Фрэнсис Крик, Фримен Дайсон, Марвин Мински, Кент В. Фленнери, Виталий Гинзбург, Томас Голд, Себастьян фон Хернер, Дэвид Х. Хубел, Кеннет Келлерман, Ричард Боршейли, Дьорд Маркс. Если честно, когда я увидела вот это имя Дьорд, а потом я увидела в английском варианте, я подумала, какой же это Дьорк, какой же это Дьорд. Это же наш Георгий, всем знакомый Георгий. Но нет, совсем нет. Это не Георгий, это именно имя Дьорд Маркс. Век живи, век учись. У нас есть такая хорошая фраза. Век живи, век учись. Потом Уильям Х. Макнил, Бернард М. Оливер, Лесли Орджел, Джон Р. Плат, Гюнтер Стенд, Чарльз Харт Таунс. Надеюсь, я все сказала правильно. И что эти все очень умные люди делали на этой конференции, что они обсуждали и к чему они пришли? К чему они пришли? Что они решили делать? Да, кстати, я вам не показала. Вот эта фотография. Здесь плохо видно, но лучшего качества нет. Я только узнала, что это Карл Саган. Все. Все остальные люди я не знаю. Если вы смотрите это видео и вы есть на этой фотографии, пожалуйста, скажите. Да, а это обсерватория. Смотрите, какой прекрасный вид. Итак, к чему пришли? Что они решили в итоге, в результате на этой конференции? Во-первых, в результате конференции были сформулированы следующие направления исследований. Вот здесь, ну, слово «сформулировано», я думаю, вы понимаете. Следующее направление. Вот это мне слово нравится. И я вам сейчас про него скажу больше. Ну, во-первых, направление — это вектор. По-другому можно сказать вектор. И есть не только направление исследований, то есть исследования, что они будут исследовать, что они будут изучать. Еще у нас есть направление, например, в литературе. Это может быть стили, течение, тоже другое слово. Потом могут быть направления, да, направления музыки, как жанр. То есть это слово, направление, у которого есть много разных значений. И следующее слово «исследование», я уже тоже его сказала. У нас есть, смотрите, учить. Например, я учу русский язык. Это общий глагол учить. Я учу русский язык вообще. Я изучаю русский язык. Уже больше значит, что я, например, конкретно изучаю эту тему, например, падежи. Я изучаю падежи. То есть я делаю упражнения, я делаю специальную практику, я стараюсь. Исследовать — это уже следующий уровень. Исследовать — это следующий уровень.
И исследуют, например, ученые в университетах, в институтах. У них есть предмет исследования, что конкретно они изучают. И исследовать — это значит делать специальные эксперименты, чтобы проверить гипотезу, проверить теорию. Потом читать другую специальную научную литературу, чтобы лучше знать свой предмет. Мгм. Например, можно исследовать, не знаю, например, можно исследовать да что угодно. Можно исследовать, например, развитие русского языка с XI века до наших дней. И да, это будет ваше исследование. И я сказала вам об этом глаголе "исследовать" еще потому, что я хочу пригласить вас на вебинар. Это будет мой последний вебинар. У нас уже было 5. 1 про СССР, был вебинар о христианстве и дохристианской культуре и современном языке, о золотом веке литературы, о XIX веке. И был вебинар последний о современной политике и современных медиа и так далее. И как это все работает в русском языке. Последний вебинар в этой серии и вообще последний вебинар, который будет об изменениях русского языка с XI века до XIX века. Да, поэтому вся информация будет в описании. Если вы хотите узнать, почему русский язык такой странный, почему в нем так много всего нелогичного, почему в русском языке так много слов из других языков, то, пожалуйста, приходите, там будут эти ответы. А а мы сейчас продолжим. В результате конференции были сформулированы следующие направления исследований, то есть какой вектор этих исследований. И их было 5, и мы прочитаем сейчас все. Ну, во-первых, это поиск сигналов и доказательств астроинженерной деятельности в излучении нескольких сотен выбранных ближайших звезд и ограниченного числа других объектов, охватывающих диапазон длин волн от видимого света до дециметровых волн с использованием крупнейших существующих астрономических инструментов. Мне нравится, какой у нас с вами баланс. Сначала мы просто 2 абзаца читаем имена, иностранные имена по-русски, и следующий абзац просто ужасно сложный. Но мы сейчас с вами разберем, мы с вами посмотрим одно предложение, одну фразу, и вам будет все понятно. Давайте начнем. Ну, во-первых, что нужно делать? Вот первый вектор. Мы сказали вектор исследований. Это поиск. Поиск чего? Поиск, когда вы ищете, вы не знаете, где что-то, и вы ищете. Это поиск. Значит, нужно искать сигналы и нужно искать доказательства. Что такое доказательство? Если в наших видео это слово очень часто вы можете услышать. Доказательства — это факты, которые, ну да, доказывают вашу теорию. Ам, Например, я помню, когда я была в школе, у нас был у нас был урок геометрии. И на геометрии мы всегда писали доказательства. У нас была задача, и каждый раз А равно Б равно С, потому что т-т-т-т-тын. Всё. Это доказательство. Мы доказали гипотезу, например. То есть здесь нужно искать сигналы и разные доказательства. Но по-английски proof. Астроинженерной деятельности. Ну, астро — это звезда, инженерная — это какие-то, а, инженерные, да. Что делали люди? Деятельность. Вот здесь хорошее слово. Смотрите, мы все живем, да, на планете Земля. Например, мы видим результаты деятельности людей. Люди построили дома. Что они делали?
это результаты их деятельности. Или археологи в земле ищут тоже разные доказательства, разные результаты деятельности людей. Это могут быть элементы культуры, это могут быть разные предметы, что делали люди раньше. И вот здесь деятельность — это результаты жизни цивилизаций. Ну, не только цивилизаций, у одного человека тоже может быть деятельность. Они хотят найти доказательства, что есть такая астроинженерная деятельность. Где они хотят искать эти сигналы, эти доказательства? Они хотят искать эти сигналы и доказательства в рядом с несколькими сотнями. Сотня — это 100. Значит, нескольких сотен выбранных ближайших звезд и ограниченного числа других объектов. Значит, они выберут несколько ближайших звезд. И сколько будет этих звезд? Этих звезд будет несколько сотен. И они будут смотреть на излучение от этих выбранных ближайших звезд. Каждая звезда, не только звезда, любые объекты, в принципе, излучают энергию. Солнце излучает энергию, излучает волны. И здесь они будут смотреть вот на это излучение, на эти волны нескольких звезд, ближайшие. Слово «близкие» вы точно знаете. Близкие, близкий, окей. А вот ближайший — это самый близкий. Несколько сотен самых близких звезд. Звучит, конечно, как несколько сотен самых близких друзей. И ограниченного числа других объектов. Ну, во-первых, ограниченный. У нас есть границы. Границы — это, например, есть у страны. Когда мы знаем, где начинается одна страна, где она заканчивается, вот это граница. И здесь у нас будет ограниченное число, то есть конкретное некое n число других объектов, охватывающих. Какие это будут объекты, какие это будут звезды? Это у нас следующая часть, которые охватывают диапазон длин волн от видимого света до дециметровых волн. Отлично. Значит, есть такой критерий, да, есть такой критерий. Это излучение звезд, излучение других объектов должно быть в спектре видимого света, света, который мы видим, или до дециметровых волн. Ну, вы знаете, что излучение может быть видимое, невидимое и так далее. С использованием крупнейших, они будут использовать крупнейшее, самое крупное. Вот было ближайшее, теперь крупнейшее. С использованием крупнейших существующих астрономических инструментов, самых крупных, самых больших астрономических инструментов, которые существуют сейчас, которые есть сейчас. Значит, они будут искать эти сигналы и доказательства с использованием самых крупных астрономических инструментов, которые есть. Я помню два названия очень смешных у этих телескопов. Я знаю, что в Чили есть телескоп, который... Это не телескоп, это обсерватория, комплекс телескопов, который называется «Очень большой телескоп». Просто very large telescope. Очень большой телескоп. А другой есть, где тоже в Чили, чрезвычайно большой телескоп, extremely large telescope. Чрезвычайно большой телескоп. Ну, физики знают, как давать названия. Это было... Я сейчас вспомнила такую штуку. Сейчас я расскажу небольшую историю автоп, но немного похоже. Вы поймете, почему я хочу ее рассказать. Я была в офисе Яндекса в Москве, и у них есть разные здания. И
у одного департамента. Я уже сейчас точно не помню. Было 2 таких здания. Было 2 таких здания. И они назывались это здание и то здание. Это и то. То есть, если ты хочешь назначить встречу с кем-нибудь, то ты говоришь: "Давай встретимся в этом корпусе". А тебя спросят: "В этом — это в этом или в этом, которое вот в том?" Легенда говорит, легенда гласила, что эти названия придумали программисты, которые работали в "Яндексе". Программистов спросили: "Какие названия вы хотите?" И они сказали: "Ну, давайте будет этот и тот". Отлично. Все, я закончила эту историю. Давайте читать сейчас снова этот блок от начала до конца. Потом посмотрим на английском языке. Поиск сигналов и доказательств астроинженерной деятельности в излучении нескольких сотен выбранных ближайших звезд и ограниченного числа других объектов, охватывающих диапазон длин волн от видимого света до дециметровых волн с использованием крупнейших существующих астрономических инструментов. Мне нужен стакан воды. Как это было в оригинале? Мгм. Тоже, знаете, немаленькое предложение. Так, поиск сигналов и доказательств астроинженерной деятельности в излучении нескольких сотен выбранных ближайших звезд и в ограниченном количестве, числе других выбранных объектов, которые охватывают диапазон от видимых волн до дециметровых волн и используя самые большие существующие астрономические инструменты. Вот мы перевели с вами слово в слово эту огромную фразу. Следующая фраза. 2. Пункт 2. Поиск сигналов от мощных источников внутри галактик местной группы, включая поиск сильных импульсных сигналов. Значит, они ищут сигналы и доказательства в ближайших звезд. Мгм. Другое направление. Поиск сигналов от разных источников. Мощный — это очень сильный. О, мощный, очень сильный. Внутри галактики. Внутри галактик местной группы. Наша местная группа — это в которой мы живем. Включая плюс поиск сильных импульсных сигналов. То есть разные какие-то вообще сигналы. Это могут быть радиосигналы, например. Пункт 3. Исследование области минимального шума в субмиллиметровом диапазоне с целью определения ее пригодности для наблюдения, Господи Иисусе, для наблюдения внеземных цивилизаций. Скажу честно, я не жалею, что я выбрала эту статью. Надеюсь, что вам интересно. Итак, исследование области минимального шума. Область — это какой-то участок, какая-то часть территории. Например, в России есть разные области. Ну, например, Амурская область, Астраханская область, Иркутская область, Ивановская область. То есть это ограниченный, вот у нас было это слово, ограниченный, да, ограниченный участок территории. Значит, они будут исследовать вот эти части территории, ну, не территории, конечно, здесь. Они будут исследовать вот эту ограниченную место, пространство минимального шума в субмиллиметровом диапазоне. Да, шум — это... Слышно, нет? Вот это шум в диапазоне очень-очень мелком, субмиллиметровом, с целью. То есть, чтобы, можно сделать по-другому, чтобы определить, с целью определения или синоним, чтобы определить, чтобы понять ее пригодность. Пригодный или непригодный. Это значит, ну, во-первых, адекватный. Например, вы фермер, и вы хотите купить новую землю. Вы хотите сделать вашу ферму больше. И вы смотрите, это пригодная для фермерства земля или нет. Вдруг на этой территории, на этом участке
Ну, не знаю, ядерный реактор стоит. Конечно, тогда эта земля непригодна для фермы. Логично? Логично. То есть подходит, можно ее использовать или нет. И определить ее пригодность для наблюдения внеземных цивилизаций. То есть, чтобы понять, вообще подходят эти области, область это она, определение ее области, пригодности для наблюдения внеземных цивилизаций. Очень сложно читать тексты, в которых очень много существительных и очень мало глаголов. И часто какие-нибудь официальные тексты, вот у них есть такая проблема. В таких текстах есть такие проблемы. Итак, для наблюдения внеземных цивилизаций. Давайте посмотрим, как в английском было. Исследование области минимального шума в субмиллиметровом диапазоне, я думаю, чтобы определить, подходит это оно для наблюдения за внеземными цивилизациями или нет. Последнее, ладно, не последнее, предпоследнее, четвертая часть. Вот здесь смотрите, какие красивые циферки. 10 в четвертой степени, 10 в третьей степени. Чат GPT не смог это нормально написать, но мы с вами знаем. Итак, проектирование, среди прочего, новых мощных астрономических инструментов с примерно следующими параметрами. То есть нам нужны новые астрономические инструменты, мощные. Итак, во-первых, нужны радиотелескопы для дециметровых волн с эффективной площадью больше квадратного километра. Мы можем это сказать как квадратный километр. Квадрат это вот квадратный километр или километр в квадрате или во второй степени. Потом телескоп для миллиметровых волн с эффективной площадью больше 10 в четвертой степени. Вот если у нас здесь 10 и 4, 10 в четвертой степени квадратных метров. Ну, 10 в четвертой степени это 10 тысяч. 10 тысяч квадратных метров. Телескоп для субмиллиметровых волн с эффективной площадью 10 в третьей степени, да, это значит 1000 квадратных метров. И последний инфракрасный телескоп с эффективной площадью 100 квадратных метров. И последнее определение системы для постоянного наблюдения за всем небом, что может привести к более широкому поиску, чем те, которые указаны в пунктах 1 и 2. То есть нужно определить, у нас уже было слово, с целью определения, определить, нужно придумать систему, сделать систему для постоянного мониторинга, чтобы все время, 24 часа в сутки, 7 дней в неделю наблюдать, мониторить все небо, что может привести к более широкому поиску, чем те, которые указаны в пунктах 1 и 2. Ну, пункты это вот пункт 1, 2, 3, 4, 5. Ух, это было непросто, да, дорогие друзья? Но я думаю, что поиск внеземных цивилизаций — это дело благородное. Это нужно изучать и не нужно останавливаться. Поэтому я с вами сейчас прощаюсь. До связи. И не забудьте скачать PDF. И до скорых встреч. Всем пока.